Прийшли, ми політ. Добрий день, шановні наші гості. Один раз у рік у цю прекрасну осінню пору. Коли шелестить, падали, падали століття під Лиманському сільському голові Олександру Васильовичу Калініну. І голові Ради ветеранів бабічеві Ганні Карпівні. Доброго дня! І з Днем молоді вас усіх. Я вважаю, а я думаю, що і ви так вважаєте, що це тіло, воно не поняло, що ще ви молоді. І відказується то танцювати довго, то бігати по е, двору там за курьми, теж відказується. Але ж мислі, ще молоді. Взірець для жителів нашого села. Ви взірець для своїх дітей, для своїх внуків і правнуків. Ви наші найшанованіші, наші найрідніші. Ми дуже раді, що життєва ваша дорога перекликається з нашою. Ми завжди будемо поряд з вами і в радості, і якщо Господь так управи у горі. нана мама поверишь чудеса Що не скажете, заціпить. хотіла би я бачити, хто вісілід говорити може, продавала самого, продавала, трохи грошей я собі назбирала. на базарі сепет я придвала, Найкрутіше на селі. Go. всех наших жителей под Поздравляем с днем, как уже было сказано, Людей Пухыловой, но я их поздравил с Днем Молодежи. Потому что душой все остались молодые, задорные, здоровье подводят. Но мы им пожелали, чтобы здоровье было как можно дольше, держало их всегда в тонусе. И всем, кто помог в этом празднике нашим артистам ну концерт который только что прошел всех благодарим и аматорам и э, наших специалистов э, противники будинку культуры э, нашим э, фермерам Нашего села. Это и Супруну Сергею Григорьевичу, и Шевченко Валерию Николаевичу, и Синицкому Сергею Григорьевичу, и тем жителям неравнодушным нашего подлимана, которые тоже участвуют в этом э, празднике. Наши предприниматели магазины э, тоже всячески помогали, э, чем могли. Поэтому всем им благодарность. И всем здоровья, благополучия и счастья семьи. С праздником! Дорогие наши подлиманцы, я от всей души хочу вас всех поздравить с праздником. Но я не хочу сказать, что это похвилый век, как говорят, а это, эм, как сказать, золотой век. Когда уже и к детям, э, можно сказать, никакого отношения уже выросли дети, это только в дни, внимание детей теряет. Поэтому я хочу поздравить с таким прекрасным праздником. Пожелать им только счастья, любви и здоровья. Любви от детей. Любви и уважения от наших насельчан. И хочу, чтобы всегда у них было все хорошо. Прекрасный день. Прекрасный праздник. Прекрасные люди нашего села. Мы любим наше село. Любим своих людей. И сегодня мы хотим ну, показать все свое уважение для них, хотя и мы уже достигли того же самого возраста, и нам тоже хочется, чтобы к нам относились вниманием, полома, да. И мы благодарны э, нашему руководству, да, нашему голове, который всегда нам уделяет внимание, который организует такие замечательные праздники. Всех с праздником, всем здоровья, счастья, тепла, улыбок. <мышленные> Ее рядом с нами.